Да какой туберкулез? Он меня не коснется. Это болезнь отсталых государств, пережиток прошлого. Да им же болеют бомжи, наркоманы да зэки. Я-то тут при чем? Мы вон прививки делали, значит точно не заболеем. Нет, это мифы и стигматизация. Туберкулез может коснуться каждого из нас. Он давно перестал быть привязанным к социальным классам. Им болеют как богатые, так и бедные. Россия входит в топ стран с высоким уровнем лекарственной устойчивости к микобактериям туберкулеза. Важно регулярно проходить скрининговые обследования. Детям ежегодную туберкулинодиагностику, МАНТУ или диаскин-тест. Взрослым знать график и вовремя проходить флюорографическое обследование. В своем телеграм-канале я оставила бесплатный чек-лист с ответами на основные вопросы о флюорографии. Переходите.